Dzień dobry. A dalej skazka zakończyła. A dalej bajka się skończyła. Chłopak, ty dokąd? Mogę ja pogadać? Nie wyjdzie. Czemu? Nie получится. А с кем переговорить? Мама не разрешает. Матка не дозволь. А вы матка? Для тебя я могу быть папой. Так как если у меня одна, создать, то я буду тоже. Для тебя я могу быть войцем. И на Иля Цицка у меня едно, то с сачем бендишь теж. А вы кто? Ну ты кто? А мы на ты не приходили. Ну то может вы на ты не приходили. Але мы на вы не приходили. Ну я с боляким гумняжем на вы не розмалям. Аналогічні. Проведіть, мать. Супроводчі, хлопці. Іди, значок України, зніміть з цього. І от знаки України, здійміть з того бжудаса. Тварь, блядь. Давай, іди. Кантон тільки завстить за Україну, паскуда, блядь. Давай, іди, стон, паскуда. Ви провадьте, гостон. Ви жебай, паскуда. Чмо, блядь. Молодець, я написав. Ти, головне, по блокам побольше...